исторической ценности для истории Киева, для изучения истории Киева. То есть, так как город Киев был урбанизирован, то есть застроен, то каждый такой небольшой плачок, который можно исследовать и который можно сохранить, его и можно, и надо сохранить для города, по которому историю насчитывают 2000 лет. Очень много еще вопросов есть в самой истории возникновения города Киева. Поэтому это все на вес золота Это не колбаса, которую завтра сделают новую, не буханка хлеба, который завтра спекут. Ее можно уничтожить раз и, и навсегда. То есть потерять это нельзя, это надо сделать. В данной, данной, в данной ситуации археологические исследования проводили безобразно. То есть работы ведутся без надзора археологов. То есть видно, что ликиды идут в материковой части, засверлены, свая на 16 метров. Здесь глубина культурного слоя, который относится к Древней Руси, где-то на глубине 3-4 метров. Ну, около 3 метров. То есть люди врезаются и уничтожают культурный слой. И в связи с тем, что это садыба э, дворца князя Владимира, там возможно быть все что угодно. Потому что в период, когда сюда э, вторглись э, монголо-татары, э, вся эта территория, это было последнее место обороны киелян, которые стали живыми. Вот. И здесь последний момент они закапывали здесь клады, они прятали здесь свое имущество. И под любым э, земляной работой размерами даже полметра на полметра, может находиться все что угодно. То есть в свое время было найдено здесь несколько кладов, э, довольно-таки э, богатых. Э, вот. Они, конечно же, были уничтожены, разошлись. То есть место неоценимое. 79-го года. А как вы относитесь к тому, что патриархат? Ну, сейчас время такое, что партийная принадлежность как бы не имеет особого значения. Но обидно другое, что являясь патриотом Украины и отстаивая как бы интересы УПЦ и патриархата нашего филарета, вот, я сталкиваюсь с таким вандализмом, где люди, которые противоставляют себя московскому Кириллу, то есть и, и, и выступают больше должны поднимать национальные идеи и духовно это обеспечивать, они сами участвуют в беспредельном дербенте киевской земли, на которой мы не один раз Купор проводил эти мероприятия. Вот, и Академия культурно-спачного украинского казахства. Где сейчас. А вы говорили, что застраивать в принципе можно это место. Почему вот в данном моменте ну вот это вот противоправное действие сейчас происходит? Застраивать можно везде, но есть правила, есть процессуальные нормы. То есть, во-первых, должны быть проведены нормальные археологические исследования. Раз. Второе, законсервированы сами фундаменты. Два. Третье, обеспечен к ним доступ или обзор. Три. И, по крайней мере, мы сейчас здесь находимся, но здесь не присутствуют, здесь ведутся земляные работы, но не присутствует ни один представитель от Института археологии, ни один представитель от э, э, садыба там древний Киев есть. Культурный, Заповед... зап... Культурный заповедник. заповедник, да, древний Киев. А вот. вы знаете, что есть указ Ющенко, по которому запрещено строить в вот, да, границе с... заповедник старый Киев. То есть здесь нельзя метров. застраивать да. по закону. я Не говоря уже о том, что мораторий на, на то, чтобы. А за... вы сделаете, что? э, Культурные. Да. Ну вот в этой зоне заповедника старый Киев ага. нельзя застраивать. Да, за, застройки в пределах. прекращены. То вот. есть вот это входит в зону, да? Культурную? Конечно, входит. Вот вал, вот, вал. Вот у меня за спиной находится бал детинца города Киева. Вот это первый вал. Город Владимира э, был расширен. Он шел уже по Большой Житомирской. Это был город Владимир. И там выложен э, Батыевый ворот ворота красный. А город Ярослава шел уже по Ярославому валу. То есть Киев как бы три этапа. Вот первый детинец, где угу. это самое. второй идет. Этот самый город Владимира, он был расширен до Большой Житомирской И следующий, это уже, то есть в этих пределах забудова запрещена, даже если в зоне Софии запрещена ЮНЕСКО, то София отсюда находится километра полтора. Здесь именно то место, которое было каждый квадратный метр, было описано нестранитописом, не связанным с историческими событиями, с княгиней Оле, с Владимиром с крещением Руси посещениями, с послами. Полностью все, все события, которые описаны в местных летопистов, то есть откуда есть пошла земля русская. Вот, это связано с, с, вот, с этим местом, где мы в данный момент находимся. И брать это уничтожать. Какие здесь могут быть комментарии, Ну, комментарии. Ты здесь застройка ни в коем случае невозможна. возьму. Покляски Олег Владимирович. Вот рядом, между рядом э -э, пол э, дворца 9 -го, 10 -го века, который был открыт, который я, кстати, открывал, э -э, и сделан экспозиционно, чтобы туристы могли его смотреть. Вот, значит, э, застроен сейчас кафе. Каким? Вот, вот сейчас можем подойти посмотрим. Пойдемте. И это находится прямо напротив окон нашего Скажите, ведущего а археолога. С... Девушка, ну, снять да. на, на камеру.